Луч поляну осветил и ромашки разбудил. Улыбнулись, потянулись, меж собой переглянулись. Ветерок их приласкал, лепестки заколыхал, их заря умыла чистой свежей росой душистой. Так качаются они, наслаждаются они. Вдруг ромашки встрепенулись. Все подружки повернулись. Эта девочка была, не как все цветы бела. Все ромашки, как ромашки, носят белые рубашки. Все, как снег, она одна, словно кровь была красна. Вся поляна к ней теснилась. Почему ты изменилась? Где взяла ты этот цвет? А подружка им в ответ. Вот как какое вышло дело. Ночью битва здесь кипела, и плечо в плечо со мной тут лежал боец-герой. Он с врагами стал сражаться, он один, а их 15. Он их бил, не отступил, только утром ранен был. Кровь из раны заструилась, я в крови его умылась. Он ушел, его здесь нет. Мне одной встречать рассвет, и теперь по нем горюя, как чулпан звезда горюя.